В этом видео кухонщики опять пытаются втюхать вам свою кухню. Но почему это пустая трата денег? Любая удобная кухня строится по принципу: достали, помыли, разделали, готовили, запекли, подали на стол. При этом расстояние от мойки до плиты самое большое, а эти небольшие пространства можно использовать для мелкой бытовой техники, например, чайника либо тостера. А что, нельзя было чайник или тостер поставить в угол, а духовой шкаф поставить под панель варочную? Или же отдельно сделать колонну и поставить туда духовку и СВЧ? Очередная глупость. Менеджеры, занимайтесь своим делом, продавайте кухни, считайте стоимость, не лезьте в дизайн.